Пока по старинке удобнее, так уж привыкли. Чтобы заплатить налоги за квартиру и земельный участок, жительница Казани Фарида Галимова по привычке пришла в налоговую инспекцию. И здесь QR-код не нужен. Как говорит женщина, заплатил налоги и спи спокойно. Это ж потом как-то пени уже нарастают, а больше приходится платить. Спокойнее, вовремя заплатил, избавился. Еще одна жительница Казани Лейсан Гатина пришла в инспекцию, чтобы оформить личный кабинет на сайте налоговой службы для своей несовершеннолетней дочери. Вся семья уже привыкла платить через интернет. В личном кабинете все заплатили мы уже. Очень удобно, никаких сложностей не было. Как отмечают в налоговой, с началом пандемии дистанционная оплата с помощью электронных сервисов стала набирать популярность. Личные кабинеты ФНС оформили около 1 миллиона татарстанцев. Для этого нужно с паспортом прийти в любую налоговую инспекцию и получить регистрационную карту. Можно создать личный кабинет онлайн, если вы зарегистрированы на портале Госуслуг России. Отметим, что на портале Госуслуг отражается только просроченная задолженность, то есть пени. Текущая сумма имущественных налогов приходит домой письмом или электронным уведомлением в личный кабинет сайта ФНС. Имея на руках квитанцию, ее также можно оплатить через мобильные приложения банков. Если у кого-то возникли сложности с личным кабинетом или уведомление не пришло, необходим очный визит. Если до 1 ноября не получили налогоуведомление по почте, необходимо обратиться либо в любую налоговую инспекцию, либо в любое отделение МФЦ за получением налогоуведомления. Есть несколько жизненных ситуаций, когда налогоуведомление просто не направляется налогоплательщику. Например, если у него была переплата по налогам, и эта переплата перекрыла начисления за 2020 год. Если сумма начислений меньше 100 рублей, в этом случае также налогоуведомление не формируется. И третий случай, когда налогоплательщик полностью освобожден от уплаты имущественных налогов. В Татарстане более 2 миллионов налогоплательщиков. В этом году за владение жильем, землей и транспортом от них ждут около 8 миллиардов рублей. На сегодня расплатились только треть жителей. В случае просрочки грозят пени. Также за долги могут арестовать машину. Так общий долг прошлых лет составляет около 2 миллиардов рублей. Может быть, это наша ментальность, и время еще есть, заплачу. Может быть, это связано с определенными финансовыми трудностями каждого налогоплательщика. Сегодня еще время достаточное количество есть, поэтому вам еще раз обращаюсь к вам, будьте добры, пожалуйста, эту информацию доведите, чтобы потом машину никого не арестовали. Заплатить налоги нужно до 1 декабря. Средства от транспортного налога полностью пойдут в бюджет республики, а налог на имущество и землю в местную муниципальную казну. Дмитрий Аярин, Вадим Маларионов, ТНВ, Казань. Закажи рекламу на ТНВ. Телефон в Казани 5 705 100.